Рисование круга, эллипса и дуг. Первое. Рисование круга. Для рисования круга предусмотрен инструмент, который обозначен на панели значком «Круги». Если мы его откроем, здесь два варианта – круг и эллипс. Выбираем круг, и курсор превращается в карандашик. Необходимо варианты. Первое – щелкнуть там, где мы хотим начертить круг, и далее двигаем мышку вправо-влево до того размера, который нам нужен. Затем щелкаем два раза. Щелкнули два раза, и обратите внимание, можно что? Чертить следующий круг. Опять два раза щелкнуть можно, и потом чертить еще один круг. Вариант другой. Можно выбрать инструмент, круг, указать точку центра, и далее, обратите внимание, я курсором ничего не делаю. Я ввожу радиус круга, который мне нужен. На панельке внизу радиус, вот сейчас написан 28,3. Я ввожу 50 и Enter подтверждаю. Вот это круг точно построился тот, который мне нужен. Все, вариантов круга больше нет построения. Теперь рисование эллипса. Здесь же, там где команда круг, если мы раскроем список, будет команда эллипс. Необходимо нажать команду и далее сделать следующее. Значит, разместить нужно начальную точку. Для этого нужно щелкнуть в области рисования. Или можно ввести координаты этой точки в поле измерения. Вот видите, они там, я двигаю, и они меняются. Да? Можно там. А можно это просто указать мышкой. Чтобы определить эту форму, да, и если вы хотите, чтобы с помощью этого инструмента получился круг, то в процессе рисования нужно нажать Shift и затем в конце щелкнуть. И видите, инструментом эллипс мы нарисовали что? Круг. Нарисовали круг. Ну, другой вариант. Выбираем команду эллипс. Щелкаем в том месте, где должна быть центральная точка. И можем дальше двигать ее там вправо-влево, пока не получится эллипс таких размеров, каких нам нужен. Это вариант другой. Ну и можем мы выбрать команду эллипс, щелкнуть в поле центра и держать нажатой клавишу Ctrl. Тогда у нас будет рисоваться эллипс прямо из центра. Ну и дальше необходимо щелкнуть, чтобы завершить вот эту команду. После окончания щелкнуть два раза можно рисовать следующий эллипс. Ну, точно так же, как это делалось с окружностью. Теперь следующее рисование дуг. Выберем и удалим. Для рисования дуг предусмотрено здесь 4 инструмента. Дуга, дальше дуга по 2 точкам, дуга по 3 точкам и сектор. Рассмотрим по порядку эти команды, как они работают. Значит, общие замечания такие. Значит, можно совмещать визуальное размещение точки с указанием в поле измерения размера. Если допустили мы ошибку, то можно нажать ESC и нажать сначала. Ну, первый инструмент дуга рисуется так. Выбираем точку центра, дальше какую-то точку вторую, начало дуги, и рисуем точку третью. Все, дуга нарисована. Второй вариант. Дуга по 2 точкам. Значит, выбираем здесь, обратите внимание, точку начала дуги, то место, где дуга должна закончиться, и в сторону выпуклости щелкаем или вводим радиус поля измерения. Вот она готова, дуга. Вариант третий. Дуга по 3 точкам. Опять же, щелкаем начало, потом, смотрите, щелкаем конец
И далее, вот относительно этого кончика, мы дугу можем изогнуть и щелкнуть вот в каком-то месте. Так строится по 3 точкам. Это 3 варианта дуг. А также есть еще вариант вычерчивания сектора. Но чем сектор отличается? Тем, что это будет у нас получится кусочек плоскости. Щелкаем в центре, затем радиус отмечаем и далее ведем и дощелкаем в 3 точке. Вот у нас получился целиком сектор. Здесь еще добавились дуги, что 2 радиуса. И это получился замкнутый контур. Его можно, например, заливать цветом или какой-то заливкой. Все по данному вопросу.